Хай, друзья, вы на канале Данил ТВ, и сегодня я покажу, как приготовить омлет в микроволновке. Во-первых, нам понадобится 2 яйца и вот такая вот миска. Разбиваем их. Вот. Она есть. И берем вот второе и тоже разбиваем. И еще нам понадобится стакан молока. Так. Его мы не весь выливаем. Так. Вот. Я бы тут молоко уже разлил. И мы продолжаем. Так, и вот мы вот где-то вот примерно вот столько выливаем и все это перемешиваем. Добавляем еще немного молока. Так, это надо у нас. Размешаем. Вот, где-то мы размешали, и нам надо добавить теперь соли. Немного соли, чтобы было вкуснее. Ложка упала. Так, и мы это все перемешаем. Я люблю много соли когда. Ну, вам можно где-то вот такую вот щепотку под палец. Кто не любит соль. Или может вообще не добавлять. Теперь ставим на минуту, да, чтобы чтобы он, короче, не приготовился. Сейчас мы подождем. Вот. Мы продолжаем. Где-то надо, чтобы желток хотя бы, чтобы в такие вот пластинки, короче, превратился. Добавляем соли. Добавляем еще молока. Все молоко можно уже вылить. И щепотку соли. Вот так. И все это теперь надо перемешать. Я еще немного добавлю. Я обожаю соль. Еще я сделала такую небольшую рекламку на канал Кирилл Тамасханов. Ссылочка будет на его канал в описании. Он всякие там мультики делает. Один мультик заснял на канале. Вот. Мультик один сделал. Так. Вот. Мультик сделал. И там еще про Стикмана что-то там, по-моему, выпустил. Ну, короче, на его канале вы найдете много интересного. И он также выкладывает видео про как сделать омлет, только у него уже другой рецепт. Если вам не понравится мой, переходите на его канал, ссылочка будет в описании. И смотрите. Вот. И вот, мы ставим в микроволновку можно на 15 минут, можно на 5. Смотря как он приготовится. Я ставлю на 5. На 5 минут он у меня приготавливается. Ну и попробуем сегодня на 15. Ну вот, мы подождем. И вот, дорогие друзья, мой омлет приготовился. И мне хватило кипяток 25 минут,
Чтобы он не жидким, конечно, был. А чтобы жидким, чтобы желток был жидким. Не знаю, я пробовала, где должно хватить 5-10 минут, чтобы он был не жидким. Вот такой вот омлет получился. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо за просмотр. И также напоминаю о канале Керим Тамасханов. Он тоже снимает вот только что видео, выложил на свой канал, по-моему. И всем удачи, всем до школы. Пока.